Вам когда-нибудь бомжи выламывали дверь? Если вам нет, то мне да! Рассказываю своим ртом, как это было. Спал я утром, ничего не предвещало беды. В итоге в 6:40 или сколько там, какая-то компашка пьяных бомжей была. Они начали мне стучать и говорить, типа, пусти в свою квартиру, Я такой, типа, пошли на, имбецилы, Они мне говорят, ты чё, охуел, Я тебе сейчас, разобью. Ну и я ему говорю, пошел на, мне двери, закрыты. В итоге, начинает бить мне в дверь, нахуй. Пусти! Я ему говорю, перестань, двери же больно, нахуй. Он, пробивает мне, эту дверь кулаком, говорит, я тебя Я говорю, пошел нахуй! В итоге я бегу на кухню, взял сковородку, Он мне выламывает дверь, заходит, и я ему, сковородой по